тусклом свете фонарей Ярославля сержант Дмитрий Волков совершал свой привычный ночной обход. Город, раскинувшийся на берегах величественной Волги, погружался в привычную тишину, нарушаемую лишь редким шумом проезжающих машин и шагами запоздалых прохожих. Дмитрий знал каждый уголок своего участка, каждую трещину в старом асфальте, каждый скрип ржавых ворот. За 15 лет службы этот маршрут стал частью его существа. Холодный осенний ветер гнал по улицам опавшие листья, создавая причудливые узоры в свете редких фонарей. Дмитрий механически отмечал в памяти привычные детали: закрытые ставни булочной Петровны, мерцающую вывеску круглосуточной аптеки, темные окна старой библиотеки. Все как всегда, все предсказуемо и знакомо до мельчайших подробностей. Однако этой ночью что-то было иначе. Проезжая мимо заброшенного приюта для животных, Дмитрий заметил движение у ржавых ворот. Луч фонаря выхватил из темноты худую фигуру немецкой овчарки. Собака стояла неподвижно, словно призрак, и ее взгляд усталый, измученный, но странно осмысленный приковал внимание Дмитрия. Что-то в этом взгляде заставило его остановить машину. Выйдя из патрульного автомобиля, Дмитрий медленно приблизился к собаке. Ее некогда роскошная шерсть была спутана и покрыта грязью, но осанка... В том, как она держала голову, как слегка наклонила ухо, было что-то мучительно знакомое. Сердце Дмитрия пропустило удар, когда он заметил потертый кожаный ошейник на шее собаки. Дрожащими руками он очистил металлическую пластину от грязи и ржавчины. В тусклом свете фонаря проступили выгравированные буквы «Собственность Дмитрия Волкова». Мир вокруг него словно остановился. Это был Барс, его верный напарник, пропавший 3 года назад во время той роковой операции на окраине города. Собака, которую он считал потерянной навсегда, стояла перед ним, живая, хоть и измученная временем и испытаниями. Несмотря на явное истощение, Барс слегка завилял хвостом, узнавая своего хозяина. Этот простой жест разрушил все сомнения, которые могли оставаться у Дмитрия. Он осторожно помог собаке забраться на заднее сиденье патрульной машины и направился домой, где устроил для Барса уютное место для отдыха. Пока пес спал, Дмитрий не мог оторвать от него взгляда. Вопросы роились в его голове, не давая покоя. Где был Барс все эти годы? Как он выжил? И главное, почему появился именно сейчас, словно призрак из прошлого? Рассматривая шрамы на теле собаки, Дмитрий чувствовал, как внутри него растет решимость. Это было не просто чудесное воссоединение, это было начало расследования, которое могло привести к раскрытию тайны, скрывавшейся в тени все эти годы. И теперь, когда Барс вернулся, Дмитрий был полон решимости докопаться до правды, какой бы горькой она ни оказалась. Если эта история заинтересовала тебя, не забудь подписаться на наш канал и поставить лайк. Расскажи нам, из какого города ты нас смотришь. Продолжаем. Утро выдалось холодным и туманным. Дмитрий почти не спал всю ночь, он просидел рядом с Барсом, наблюдая за тем, как пес беспокойно ворочается во сне, словно преследуемый призраками прошлого. Теперь, стоя перед обветшалым зданием приюта, он чувствовал, как внутри нарастает тревога. Ржавые ворота протяжно заскрипели, когда Дмитрий толкнул их. Территория приюта представляла собой удручающее зрелище: разбитые окна, осыпающаяся штукатурка, заросший сорняками двор. В воздухе висел тяжелый запах сырости и запустения. «Кого-то ищете?» Хриплый голос заставил Дмитрия обернуться. Перед ним стоял мужчина средних лет в потертой рабочей куртке. Его равнодушный взгляд не вязался с напряженной позой. «Я сержант Волков. Вчера вечером нашел здесь собаку, немецкую овчарку. А вы про того пса?» Мужчина представился Иваном Карповым, смотрителем приюта. Его привезли несколько дней назад. Анонимный благотворитель, так сказать. Нашли в промзоне за городом. Что-то в его тоне заставило Дмитрия насторожиться. Он попросил показать документы на собаку, но Иван лишь пожал плечами. «Какие документы? Это же бродячий пес.
записал в журнал и все. Дмитрий настоял на том, чтобы увидеть журнал. В пыльной конторке, заваленной бумагами, Иван неохотно достал потрепанную тетрадь. Записи были небрежными и противоречивыми. Даты путались, описания не совпадали. А что это за организация «Новая жизнь»? Дмитрий указал на штамп на первой странице журнала. Местный благотворительный фонд. Помогают бездомным животным. Иван явно нервничал, избегая прямого взгляда. Выйдя из приюта, Дмитрий заметил камеру наблюдения, спрятанную под карнизом. Странная деталь для заброшенного места. Он сделал несколько фотографий здания и территории на телефон, обращая особое внимание на следы шин у черного входа, слишком свежие для заброшенного приюта. Вернувшись домой, Дмитрий снова осмотрел ошейник барса. На внутренней стороне металлической пластины обнаружилась странная последовательность цифр, выцарапанная явно вручную. Это не походило на серийный номер или дату, скорее на какой-то код. Он отправил фотографию своей давней знакомой, Анне Соколовой, эксперту по анализу данных в полиции. «Анна, посмотри, пожалуйста. Может, это что-то значит?» Барс лежал в углу комнаты, наблюдая за Дмитрием настороженным взглядом. Когда за окном проехала машина с характерным рокотом дизельного двигателя, пес вдруг напрягся, шерсть на загривке встала дыбом. Такая реакция могла быть случайностью, но интуиция подсказывала Дмитрию обратное. Вечером он решил проверить информацию о фонде «Новая жизнь». В новостных архивах нашлось несколько заметок о пропаже животных из приютов, которые курировала эта организация. Расследования начинались, но каждый раз заканчивались ничем: то свидетели отказывались от показаний, то документы таинственным образом исчезали. Телефон завибрировал, пришло сообщение от Анны: «Дима, эти цифры. Они очень похожи на код, который используется в системе учета грузовых перевозок. Откуда они у тебя?» Сообщение Анны не давало Дмитрию покоя. Система учета грузовых перевозок. Что могло связывать Барса с транспортной компанией? Он решил копнуть глубже, но сначала нужно было проверить еще одну странность – поведение Барса во время прогулок. Каждый вечер пес тянул его в одном и том же направлении к промышленной зоне на окраине города. Поначалу Дмитрий списывал это на случайность, но теперь, после разговора с Анной, решил довериться инстинктам своего старого напарника. В очередной вечер он позволил Барсу вести его. Пес уверенно двигался по улицам, словно следуя невидимой карте. Они миновали заброшенные склады, пустые офисные здания, пока не оказались перед массивными воротами с выцветшей вывеской «Волга-Транс». Территория казалась заброшенной, но Барс вел себя странно, принюхивался, нервно оглядывался, словно узнавая место. Дмитрий заметил свежие следы шин на пыльной дороге, кто-то регулярно приезжал сюда. Обойдя здание, они нашли незапертую дверь черного входа. Внутри помещение выглядело заброшенным: пыль, паутина, старые коробки. Но что-то не сходилось. Дмитрий заметил относительно новый замок на одной из внутренних дверей и слабый запах дезинфектанта, странная деталь для заброшенного склада. Через грязное окно он разглядел во дворе несколько клеток, похожих на те, что видел в приюте. Рядом стояли коробки с логотипом ветеринарной компании. Барс тихо заскулил, уткнувшись носом в угол, где обнаружились следы засохшей крови. Внезапно снаружи послышался шум мотора. Дмитрий потянул Барса в тень, и вовремя к складу подъехал фургон с логотипом «Новая жизнь». Из кабины вышла молодая женщина в форме работника приюта. Она нервно оглядывалась, пока открывала ворота. Дмитрий узнал ее: Мария Орлова, новая сотрудница приюта. Он несколько раз видел ее во время своих расследований. Что она делала здесь так поздно? Через приоткрытую дверь склада доносились обрывки разговора: «Следующая партия, через неделю, нужно замести следы». Мария говорила с кем-то по телефону, ее голос дрожал. Вдруг Барс напрягся, со стороны главного входа послышались шаги. Дмитрий успел заметить высокую фигуру в деловом костюме,
прежде чем они с Барсом скрылись в тени. Человек быстро прошел мимо их укрытия, не заметив наблюдателей. «Андрей Петрович, все готово», — голос Марии звучал испуганно. «Документы подготовлены, как вы просили. Хорошо. Убедись, что никто ничего не заподозрит. Особенно этот сержант, который крутится вокруг приюта. Мужской голос был холодным и властным. Дмитрий достал телефон и сделал несколько снимков через щель в стене. На одном из них четко видно было лицо мужчины. Андрей Морозов, директор фонда «Новая жизнь» собственной персоной. Вернувшись домой, Дмитрий открыл ноутбук и начал составлять схему связей. Приют, транспортная компания, фонд, новая жизнь – все нити каким-то образом переплетались, образуя сложный узор преступной сети. Телефон снова завибрировал. Сообщение от Анны. «Дима, я пробила этот код. Он ведет к серии международных грузоперевозок. Ты не поверишь, куда ведут эти маршруты». Информация, которую прислала Анна, ошеломила Дмитрия. Маршруты грузоперевозок «Волга-Транс» охватывали не только Россию, но и простирались далеко за ее пределы в страны Восточной Европы и даже Азии. Под видом обычных товаров компания регулярно отправляла загадочные грузы, помеченные специальным кодом, тем самым, что был выгравирован на ошейнике Барса. «Это не просто совпадение», — подумал Дмитрий, разглядывая карту маршрутов на экране компьютера. Красные линии, словно кровеносные сосуды, оплетали города и страны, создавая сложную сеть взаимосвязей. Барс лежал рядом, положив голову на лапы. При звуке проезжающего мимо дома грузовика он вздрогнул и тихо заскулил. Дмитрий заметил, что определенные звуки, рев дизельных двигателей, лязг металла, скрип тормозов вызывали у пса особую реакцию, словно пробуждая болезненные воспоминания. На следующий день Дмитрий решил проследить за Марией Орловой. Молодая сотрудница приюта явно знала больше, чем говорила. Припарковавшись неподалеку от ее дома, он заметил, как она нервно оглядывается, прежде чем сесть в машину. Мария поехала не в приют, а в противоположную сторону города. Она остановилась возле неприметного офисного здания на окраине. Дмитрий узнал адрес. Здесь располагался главный офис «Новой жизни». Через час Мария выбежала из здания в слезах, сжимая в руках какую-то папку. Она была настолько расстроена, что не заметила Дмитрия, следующего за ней. В парке она села на скамейку и начала просматривать документы, то и дело вытирая слезы. Дмитрий решил рискнуть. Он подошел к ней, держа руки так, чтобы она видела, что он безоружен. «Мария, нам нужно поговорить. Она вздрогнула, попытавшись спрятать бумаги, но было поздно. Дмитрий успел заметить знакомый логотип «Волга-Транс» на одном из документов. «Я не могу», – прошептала она. Они узнают. Они всегда узнают. Кто узнает, Мария? Что происходит в приюте? Куда на самом деле отправляют животных?» Ее глаза наполнились слезами. «Вы не понимаете. Это не просто приют. Это конвейер. Они используют животных для экспериментов. Продают в подпольные лаборатории. А тех, кто пытается что-то выяснить». Внезапно она замолчала, увидев что-то за спиной Дмитрия. Обернувшись, он заметил черный автомобиль с тонированными стеклами, медленно проезжающий мимо парка. «Мне пора», — Мария вскочила, сжимая папку. «Если хотите знать правду, проверьте складские помещения за городом. Там, где раньше был мясокомбинат. Но будьте осторожны, у них везде есть глаза. Она быстро пошла прочь, но через несколько шагов обернулась. «И еще. Посмотрите внимательнее на фотографии с камер наблюдения приюта за последние 3 года. Особенно за день, когда пропал ваш пес. Вы увидите знакомые лица. Вечером, анализируя новую информацию, Дмитрий получил сообщение от коллеги из транспортной полиции. «Нашел кое-что интересное по твоему запросу. Волга-Транс – это только верхушка айсберга. За ними стоит международный холдинг Global Research Solutions.
И знаешь, кто входит в совет директоров? Ты не поверишь. Дмитрий смотрел на экран телефона, не веря своим глазам. В совете директоров Global Research Solutions значилось имя Виктора Захарова, заместителя мэра Ярославля. Того самого человека, который курировал все городские благотворительные проекты, включая «Новую жизнь». «Теперь понятно, почему расследования всегда заходили в тупик», – пробормотал Дмитрий, поглаживая Барса. Пес поднял голову, его умные глаза словно говорили: «Мы близко к разгадке. На следующее утро Дмитрий отправился по адресу, указанному Марией. Заброшенный мясокомбинат представлял собой комплекс серых зданий, окруженных высоким забором. На первый взгляд территория казалась пустующей, но его наметанный глаз заметил свежие следы шин и недавно установленные камеры наблюдения. Обойдя периметр, он нашел место, где можно было незаметно проникнуть внутрь. В одном из складских помещений обнаружились странные находки: специальное оборудование для транспортировки животных, медицинские препараты, документы на иностранных языках. Внезапно его внимание привлек знакомый логотип на одной из коробок. «Новая жизнь» был написан латиницей, а под ним мелкими буквами значилось «A Division of Global Research Solutions». Дмитрий начал фотографировать документы, когда услышал приближающиеся голоса. Спрятавшись за штабелем ящиков, он увидел входящих людей. Среди них был Андрей Морозов, директор «Новой жизни», и элегантно одетый иностранец. «Господин Штайнер, я гарантирую, что поставки будут осуществляться точно по графику», — говорил Морозов. «Наша сеть работает безупречно. «Надеюсь на это», — ответил иностранец с легким акцентом. «Наши лаборатории не могут ждать. Но меня беспокоит этот сержант, который начал задавать вопросы. Не волнуйтесь, мы уже приняли меры. Скоро он поймет, что некоторые тайны лучше не раскрывать. Дмитрий почувствовал, как по спине пробежал холодок. Он сделал еще несколько снимков и тихо направился к выходу. Но в этот момент его телефон завибрировал, пришло сообщение от Анны. Звук был едва слышен, но в пустом помещении он показался глушительным. Что это было? Голос Штайнера стал резким. «Проверьте склад», — скомандовал Морозов. Дмитрий быстро двинулся к выходу, стараясь оставаться в тени. Он уже почти добрался до двери, когда услышал за спиной: «Стоять! Служба безопасности!» Он побежал, петляя между контейнерами и ящиками. Позади раздавались крики и топот ног. Выскочив через черный ход, он бросился к своей машине. Только оказавшись в безопасном месте, Дмитрий открыл сообщение от Анны: «Срочно! Я нашла записи с камер наблюдения приюта за тот день. Ты не поверишь, кто вывозил Барса 3 года назад. На видео четко видно машину с правительственными номерами». Дмитрий посмотрел на фотографии, которые успел сделать в складе. На одном из документов он заметил схему, изображающую структуру организации. Все нити вели к одному человеку, имя было зашифровано, но пометка рядом заставила его сердце забиться чаще: куратор проекта «Феникс», Управление специальных исследований. Вернувшись домой, Дмитрий обнаружил, что дверь его квартиры взломана. Внутри все было перевернуто вверх дном, кто-то явно искал документы. Барс встретил его у порога, нервно виляя хвостом. К счастью, с собакой все было в порядке. На столе лежала записка: «Некоторые тайны лучше не раскрывать. Подумайте о своем будущем, сержант Волков. Почерк был знакомым, такой же, как на документах «Новой жизни». Дмитрий быстро собрал все материалы расследования и отправил копии Анне. Теперь он понимал, почему Барс так странно реагировал на определенные звуки и запахи. Его использовали в экспериментах, тестируя какие-то препараты. Собака была не просто жертвой, она была свидетелем. Просматривая видео с камер наблюдения, присланное Анной, Дмитрий замер. На записи 3-летней давности был четко виден автомобиль с правительственными номерами. Из него вышел человек в дорогом костюме, Виктор Захаров собственной персоной.
Он лично руководил операцией по изъятию Барса. Внезапно все части головоломки встали на свои места. Проект «Феникс» был секретной программой по разработке новых препаратов. Животные из приюта использовались для тестирования, а международная сеть служила для распространения результатов исследований. Прикрытием служили благотворительные фонды и транспортные компании. Телефон зазвонил, на экране высветилось имя Марии Орловой. «Дмитрий Александрович, я нашла документы, которые могут все доказать», ее голос дрожал. Полные списки участников проекта, банковские переводы, результаты экспериментов. Они хранятся в сейфе Морозова. Где вы сейчас, Мария? В офисе. Я скопировала все на флешку. Встретимся через час в парке у фонтана. Только будьте осторожны. За мной следят. Дмитрий немедленно связался с Анной. Нужна твоя помощь. Организуй группу захвата. И свяжись с журналистами, пусть будут готовы осветить крупный коррупционный скандал. В парке было людно, обычный выходной день. Мария сидела на скамейке, нервно сжимая сумочку. Рядом припарковался черный внедорожник с тонированными стеклами. Дмитрий заметил, как из машины вышли двое в штатском. Он успел подойти к Марии за секунду до того, как они приблизились. «Спокойно», – прошептал он. «Моя группа уже здесь. В следующее мгновение парк наполнился полицейскими машинами. Операция прошла молниеносно, люди Захарова даже не успели оказать сопротивление. К вечеру все новостные каналы передавали сенсационный материал о раскрытии международной преступной сети. Были арестованы высокопоставленные чиновники, включая Захарова и Морозова. Документы, предоставленные Марией, раскрыли всю схему преступной деятельности. Новая жизнь была закрыта, а все животные из подпольных лабораторий спасены. Для них открыли настоящий приют, где они получили должный уход и заботу. Дмитрий сидел дома, почесывая Барса за ухом. Пес уже не вздрагивал от звука проезжающих машин, кошмары прошлого начали отступать. «Знаешь, дружище», — сказал Дмитрий, глядя в умные глаза собаки, — «ты не просто вернулся. Ты помог раскрыть преступление и спасти множество жизней. Барс тихо гавкнул в ответ и положил голову на колени хозяина. В его взгляде читалось спокойствие, наконец-то они оба были дома. Дорогие зрители, история Дмитрия и Барса – это не просто рассказ о воссоединении человека и его верного друга. Это история о справедливости, преданности и борьбе за правду. Для вас мы подготовили специальный плейлист с похожими историями, которые никого не оставят равнодушным. Найдите его по ссылке слева. Если вам понравился наш рассказ, не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Каждый день мы публикуем уникальные истории, исследующие глубины человеческих отношений и торжество справедливости. Не пропустите наши следующие выпуски. Ждем ваши комментарии. Конец истории.